Присаживайся, дружище. Сегодня я не буду играть голосом, а просто поговорю с тобой и скажу, что в моем понимании происходит со страной. Так сказать, о России подумаю. Говорить тут нужно про многое, с разных сторон. И в моей картине мира 24 февраля 2022 года это день, когда закончилась Россия. В Москве был или есть ресторан, который называется «Страна, которой нет». Особый символизм придавал тот факт, что он находился прямо напротив Государственной Думы. Ну, в общем, образ материализовался, и сейчас мы живем в стране, которой нет. Перед тем, как мы начнем, сейчас будет минутка из мирного времени. 2022 год наглядно показывает нам, что IT-профессии, о которых так долго говорили как о профессиях будущего, действительно оказались самыми устойчивыми. Айтишники могут работать из любой точки мира, над любыми проектами и в любой индустрии. При этом их навыки остаются востребованными даже в условиях высокой турбулентности, а самый высокий спрос именно на дата-аналитиков. Именно аналитики видят скрытые закономерности и отвечают на самые важные вопросы бизнеса. Можно ли дать человеку кредит? Или какой контент больше всего интересен посетителям сайта? Стать таким профессионалом вы можете на курсе Data Analytic от Skill Factory. Курс создан ведущими российскими профессионалами и насыщен практикой. Сначала научитесь собирать и организовывать данные. Затем добавят лайт-инструмента – Google таблицы. Дальше инструменты усложнятся и добавят SQL и Python. Потом сможете строить отчеты в Power BI. Вас ждет поддержка менторов на всех этапах обучения, стажировки и индивидуальная подготовка к поиску работы. Для этого в Skill Factory есть целый карьерный центр. Хотите поменять сферу деятельности или вырасти в карьере? Не затягивайте, начинайте учиться уже сейчас. А ворваться в аналитику данных можно и нужно прямо сейчас по ссылке в описании, а по промокоду MyGap скидка 45%. Глава «Элита». Для них вот уж точно изменилось все. Дело в том, что больше 20 лет успешный бизнес в корпорации «Россия» спроектирован был очень простым образом. Дружи с правильными людьми, договаривайся с совестью, зарабатывай деньги в стране, вкладывай в иностранные активы, обеспечь светлое будущее себе и своей семье за рубежом. Но сейчас этот рубеж такую привычную схему разрушил. Вдруг все активы, которые были куплены олигархами и чиновниками, получают статус «невозможные к использованию». Арестовывают их. А где-то даже конфискуют. Отжимают, И я даже вот пытаюсь представить себя на месте среднестатистического элемента вертикали власти. Вот он что чувствует? Весь его смысл жизни, вот вся его миссия, как бы получить долю от налогов и продажи природных ресурсов, чтобы построить домик в Италии. Вся эта миссия, весь смысл жизни взял и исчез. Тяжело им, наверное. Вот как просыпаться и понимать, что внутри страны тебя не любят, потому что ты не только не произвел, но еще и испортил. А за пределами страны тебя считают пособником агрессора. Да даже домик и яхту отобрали. Там уже не спрятаться. Отступать некуда. Только в Москву. Сейчас весь Запад превратился в такого большого Навального. И вот этот коллективный Навальный устроил голодные игры. Кто больше российских активов найдет и арестует. Суммы там, конечно, колоссальные. Даже вот прям быстрый Google яхт позволил нам собрать вот такую табличку. Там всем известные вам лица, и даже вот в этой поверхностной, быстро нагугленной табличке активов стоимостью больше 2 миллиардов долларов. По мирному курсу это 150 миллиардов рублей. Вот тут хочется сказать кое-что жителям России, которые радуются, что наконец-то богатых и нечестных накажут. Можно, конечно, радоваться. Только потом не надо забыть поплакать. Потому что это деньги, заработанные в нашей стране, но потраченные в другом месте. Притом я не говорю еще о законности самого заработка. То есть эти деньги могли бы быть направлены на наши земли и на наших людей, но, увы и ах. И сюда же, для масштаба. Багамский Центробанк заморозил под 3 миллиарда долларов российских активов.
Притом не вообще всех россиян, а вот только попавших под санкции. Италия 880 миллионов, Нидерланды 431, Польша 33. Напоминаю, что в долларах. Еще раз, это замороженные на счетах санкционных лиц. То есть без учета недвижимости и всяких яхт. Но полный отвал башки показала Швейцария. Она впервые в истории раскрыла, сколько российских денег там хранится. Оказалось, там 213 миллиардов долларов. То есть наша элита припарковала денег в этой стране на 16 триллионов рублей. Еще раз для понимания, эти деньги еще не заблокированы. Это сумма размещения. Но я уверен, что какую-то часть к моменту выхода арестуют. Если это произойдет, то где-нибудь здесь на экране будет сумма. И я напоминаю, что я считаю по мирному курсу 75 рублей за доллар, 16 триллионов рублей. Вы понимаете, что это приблизительно 7 бюджетов Москвы? И мне, конечно, совсем непонятна логика народа, который радуется этим арестам и одновременно с этим поддерживает текущую систему управления. У них, вообще не возникает вопрос, как это стало возможно? С чьего даже не позволения, а я бы сказал, проектирования. Странные люди. Но тут в интернете в принципе очень много странных людей повылезало. Мои особо любимые — это культисты 8 лет. Ну ладно, эта тема отдельная. Тут что еще сказать-то хотелось. Запад реально устроил голодные игры на активы нашей элиты. Во-первых, США запустила программу Kleptocracy Asset Recovery Rewards Program, суть которой, что чел может дать информацию ФСБшникам, и если эта информация приведет к аресту активов, которыми владеет иностранец, то информатору дадут до 5 мультов долларов. Кстати, первое слово Kleptocracy, она же клептократия. Очень важное слово. Многие постоянно спорят, какая у нас форма правления, федерация или унитарное государство, или что лучше, капитализм или плановая экономика, но на самом деле все эти рассуждения не имеют смысла и не соотносятся с реальностью, если не добавить в дискуссию главный российский ингредиент – клептократия. Кому интересно, что это такое, гуглите. Во-вторых, Запад создал специальную группу, прям вот тупо, под поиск активов нашей элиты, которая, собственно, по их мнению, несет долю ответственности за... И воюют наши ребята в ходе этой операции. Притом во главе этой международной группы стоит очень крутая бабка. Наверное, самая крутая в мире финансов. Джанет Йеллен. Она была сначала главой ФРС, а сейчас министр финансов США. Ну, то есть взялись максимально серьезно. Так, как будто в мире вообще все проблемы пропали, а если найти и покарать всех наших влиятельных людей, то, я там не знаю, апокалипсис предотвратится. А ведь все только начинается. Но уже смысл жизни для государевых людей закончился 24 февраля. Вон даже Чубайс из страны свалил. И опять же, если у них в головах раньше было такое... У нас очень много денег. И именно поэтому у нас появилась возможность не просто ворочать большими деньгами, но еще и вложить их в нашу долгосрочную стратегию. То сейчас уже в головах желание сбежать, скрыть лицо и снять хоть какой-то нал в турецком банкомате, прикрываясь кепкой. Да и в целом внутри вертикали власти какое-то бурление. То Шойгу куда-то пропадает, то Единая Россия запрещает выезжать депутатам, то полицейских вроде как обязывают отчитываться о присутствии на работе. Все это происходит не от стабильной стабильности, а от боязни все потерять. Глава о восприятии россиян. Следующее изменение – это образ россиянина. Вот раньше, как о нас стереотипно думали, мы были там любителями водки, игроки на балалайке, там в шапке-ушанке, медведь у нас был. Или мы были русскими гангстерами. Также мы были еще русскими хакерами. Но теперь в глазах многих иностранцев мы мордорские орки. То есть теперь наш образ вызывает самую настоящую агрессию, а российский паспорт стал токсичным. Еще интересное наблюдение. Мы же никогда по-настоящему не одупляли проблемы расизма.
Потому что в нашей истории угнетение никогда не было основано на расе. Ну, теперь вот добралось и до нас. Прохаваем эту тему как следует. Сможем говорить «Это чё? Потому что я русский!» Ну, конечно, стереотипно относиться к нам будут не из-за определенного фенотипа, а из-за принадлежности к нации. Честно, не думал, что когда-нибудь скажу этот термин до дыр, заюзанного нашими пропагандистами, но да, будет иметь место русофобия. Только тут главное не перепутать причину и следствие. Ведь неверная логика русофобия как причина существовала до, Спецоперация. а Спецоперация. это следствие, борьба с ней. А ровно наоборот. Русофобия, как следствие, возникла после причины. Спецоперация. Надеюсь, тут всем очевидно, потому что в первом случае, если спросить, а в чем причина русофобии, то ответ будет ну, в том. А во втором случае ответ понятен. Я лично знаю кучу историй, когда российский паспорт оказывался черной меткой. Семья жила в Чехии лет 5, уже шла на гражданство, но тут бац, и правительство Чехии говорит: хрен вам, а не гражданство, можем только удостоверение беженца. Знаю еще русского, который в Калифорнии уже лет 6 живет. Шел на крупную сделку с инвесторами на 20 мультов зеленых, но тут бац, и просто отказались вкладывать в человека с российским паспортом. Или еще есть компания, в которой иностранные владельцы поставили требование, чтобы в штате было не больше 30% русских. Вот вам и толерантность. Это вот несколько таких быстрых примеров. Короче, готовимся, господа, российский паспорт теперь наш крест. Придется нести. Глава о компаниях. В России совершился массовый исход компаний. Хотелось бы, конечно, прямо вот сейчас посчитать экономический эффект от этого, но, во-первых, кто у нас считать это будет, а во-вторых, это как с пожарами. Нормальные цифры подъедут только через годы после окончания события. Я понимаю, что вы хотите, чтобы я дропнул такую красивую инфографику, где в конце скажу: таким образом, урон на $1 триллион. А вы такие: вау, Гэб, круто, вот это работа! Но пока можно только поспекулировать. Я, конечно же, этим займусь, но перед этим поделюсь вот одной схемой, как надо размышлять. Особенно это будет полезно тем, кто размышляет в очень примитивной логике, типа я бургер не ел, значит, и не ем. Нахер нам вот этот вот Макдак не нужен, только здоровее будем. По всей стране закрылись 847 ресторанов. Это затронет 62 тысячи работников. Да, Макдональдс там, конечно, заявил, что продолжит платить зарплату какое-то время, но вот какое? Что если изоляция продолжится полгода, год? Тут важно понимать, что под угрозой не только заработок 62 тысяч человек. У Макдональдса, с одной стороны, есть поставщики. Какой ущерб для них – это большой вопрос. А с другой стороны, Макдональдс часто размещается в торговых центрах. Огромная часть дохода владельца ТЦ – это арендная плата Макдональдса, которая платится не фиксированно там от площади, как обычно, а процентом от продаж ресторана. То есть это минус огромный денежный поток. Помимо этого, Макдональдс является такой нехилой точкой притяжения людей в торговый центр. А значит, в самом центре станет просто меньше клиентов. А значит, выручка упадет и у всех остальных предприятий в здании. В общем, это не просто торговля жирной и вредной пищей, это огромный такой столб экономики, который при обрушении зацепит все рядом находящиеся объекты. А теперь возьмите и эскалируйте один такой пример на 350 компаний, а к моменту выхода еще больше. А теперь к спекуляциям. Я думаю, что миллионы людей потеряют работу. Миллионы. Я лично уже слышу от знакомых, что кто-то увольняет или кого-то увольняют. Нет, ну то есть как увольняют? Высвобождают. Нет, ну, если честно, это просто праздник слабоумия. Вот все уже смеются над этими идиотскими смягчающими формулировками. Даже вот самые упертые сектанты партии из села Кукуево. И меня что больше поражает, вот
Вот этот вот каток идиотии и цензуры катится с 2011 года и даже вообще не думает останавливаться. Зачем признавать проблему, если можно придумать идиотское слово? Ты не в штаны себе насрал, а занялся фекалоутеплением. Люди у нас не умирают, а душа высвобождается из тел. Просто пиздец. Ладно, простите. Просто все только началось. И если дойдет до 10 миллионов, то это 7-я часть нашего рабочего населения. А я думаю, может дойти. Ведь добавим сюда кризис бумаги, да, потому что выяснилось, что какой-то реагент для обеления бумаги производит какая-то иностранная компания. Добавим еще кризисы, которые возникнут, и мы о них не думали. Вспомним еще идущие мировые кризисы, типа там кризиса полупроводников, кризиса контейнеров, они никуда не делись, как и глобальное потепление. А вот что будет, если все это затянется, а летом будут пожары, там, сравнимые с якутскими, которые в мирное это время тушили не очень. Чувствуете, да, запах светлого будущего? Но опять же, это не жопа, да, а время возможностей. Правда, политтехнологи? Тьфу, блин. Ну ничего, наш главный союзник Турция вызвалась помочь. Вон, Эрдоган с радостью бы принял инвестиции уходящих от нас брендов. Вот такая вот дружба диктаторская. Из России уходят не только американские компании, но и многие мировые бренды. Конечно, двери в нашей стране для них открыты, пусть приезжают. Кроме того, есть определенные группы капитала, которые хотят приехать в нашу страну и разместить у нас свои возможности. Мы, конечно, не держим для них двери закрытыми. Наши двери открыты и для них. Но. У вас, наверное, сейчас чувствуется такой вайб тленности бытия. Поэтому я для симметрии все-таки скажу, что на самом деле правительство предпримет шаги для поддержания экономики. Об этом вы не читали в новостях. Мне передал документы мой источник из, скажем так, министерств, так что просто на веру. Вот грубое обобщение на экране. Планируется влить в экономику 250 миллиардов долларов. Миллиард один уйдет на капитализацию промышленности, 30 миллиардов на поддержку станкостроения, а все остальное это декапитализация банков и лизинговые платежи для авиации. Также для вашей информации. Правительство уверено в легкой промышленности, там ожидается инфляция всего 20%. А вот в среднем и тяжелом машиностроении ожидают инфляцию минимум 65%. Это еще в лучшем случае. То есть еда будет силами нашей экономики, а вот все остальное, среднее, крупное машиностроение, дата-центры, будет точечно поддерживаться государством. Но лично мне видится это вот как. За 20 лет мы формировали фонд национального благосостояния, притом ничего своего особо-то не развивали. И сейчас будем кушать этот фонд, пытаясь адаптироваться к новым условиям. Слава богу, что мы еще можем продавать так называемое национальное достояние. Если бы нам не повезло с нашими углеродами, то все, финита ля комедия. Остается надежда, что Европа и США не откажутся полностью от нашей нефти и газа. Глава «Утеря ценных кадров». Это, наверное, самое чувствительное для меня изменение. Ведь это утечка людей. Я вот даже не знаю, как передать всю серьезность произошедшего. У меня есть в голове куча картинок, и я сейчас постараюсь вам изложить мое субъективное мировосприятие. Первое, что надо понимать. Бегут те, у кого есть возможность. То есть это активные, финансово успешные люди или ремесленники 21 века, айтишники. Из страны уходят деньги, знания и прогресс. Ведь IT-специалисты — это там вот всякое машинное видение, дополненная реальность, бионические протезы, беспилотное управление, вот все то, куда развивается человечество. И теперь эти развиваторы покинули страну. Более того, они сваливают не просто по одному, а целыми командами. Вот пример реальных сообщений в LinkedIn. Кто не помнит, это деловая сеть, которую, заблокировали в РФ в 2016 году. Нет, должно же быть, да, нам уроком. Вот к чему приводит плавное нарастание репрессий и несменяемость власти. Остались здесь фанатики, которые вот вне политики. Для примера, если взять беспилотные автомобили. Вот сейчас услышьте. Все компании, которые занимались этой темой, либо релоцировались, как Яндекс, либо заморозили свои разработки, как Сбер Автотех. То есть
Вот лишь один из кучи примеров, как ключевая технология будущего просто взяла и ушла из России. Да нахер не нужны нам беспилотники эти ваши. Да нахер не нужна нам эта нейрохирургия. Да нахер нам не нужны эти электроны, бля, переводных. А вот теперь заебись. А вот уже моя переписка с чуваком, который занимает должность руководителя проектов роботизации одной из крупнейших компаний России. Название конторы не палим, но вы ее все знаете. Есть такая штука – Robot Operation System, сокращенно ROS. Это некий стандарт, которого придерживаются большинство разработчиков роботов. И человек, который хотя бы минимально знает ROS, скорее всего, тыкал железки и понимает, как заставить их двигаться. Если мы пойдем сейчас на Headhunter и забьем ROS в поиске резюме и посмотрим обновления за последний месяц по специализации разработчика, только что глянул, то там будет аж целых 7 резюме, только 3 из которых не трэш. И это не из-за войны так мало людей, раньше было точно так же. И когда я на конференциях всяких выступал с заявлениями типа «мы пошли в роботов», то сразу же после него ко мне приходили представители других компаний и спрашивали «а как вы проблему с кадрами решаете?» А вот никак. Единственный путь – переучивать обычных программистов, но и с ними ситуация примерно такая же. Спрос гораздо больше предложения, и найм все равно шел супер медленно. Это, кстати, к теме комментария Шойгу, что роботов надо продолжать поставлять. В текущем году необходимо сохранить заданные темпы поставки войска перспективного вооружения, включая роботизированные комплексы. Да каких? Роботы закончились 24 февраля. И ведь получается очень простой и понятный процесс. Люди-драйверы отсюда перетекли вот сюда. А еще раз, это не просто мешки с мясом, это деньги, связи, опыт, прогресс и знания, понимаете? И это не только айтишники, их просто большинство, да, о них говорят. Они вообще бравые ребята, моим знакомым начали прислать вот такие письма, к счастью, не повестки. Какие-то челы организовали телеграм-канал Relocation Dev, где делятся опытом по релокации. Кстати, может, кому поможет этот канал. И, походу, авторы скоро сделают бизнес из потребности релокации. Не, а чё, молодцы, раз есть спрос, грех не воспользоваться. Но помимо айтишников еще есть инженеры, врачи, ученые, которые соответствуют международным требованиям квалификации. Думаете, они останутся тут? И пока наши власти пребывают в отрицании реальности, которую сами и сотворили, власти других стран используют это, чтобы переманить компетентные кадры. Вот Армения совсем недавно выпустила закон, который поощряет найм иммигрантов. Это, кстати, есть что? Теперь мы иммигранты. И тут же мы добавим статистику, сколько компаний переехало туда. Можете нажать на паузу и посмотреть. Массовое переселение компетенций уже началось. Только в ближние страны уехали десятки тысяч человек. И весь этот поток уже вызвал резкий рост аренды. В Турции аж в 3 раза. В 3, раза! Охренеть можно! А ведь мы еще вообще про Европу даже ничего не сказали. Многие из этих иммигрантов пустят там корни, сформируют интеллектуальные диаспоры и будут адаптироваться к новой России, сформированной дистанционно, через интернет. Россия в известном нам виде заканчивается. Точнее, она разделилась. У первых сторонников, Спецоперация. я считаю, будущего нет. У вторых противников Спецоперация. будущее есть, но не на родной земле. Теперь их родная земля – это интернет и криптовалюты. Кстати, крипта себя очень хорошо показала в ситуации, когда дико обсирается государство. Она помогла сохранить свои финансы под собственным управлением и очень помогла перевести любое количество денег за рубеж. Мы готовимся к новой децентрализованной России. И что самое главное, дети, подростки, захотят они жить в стране или уже думают о том, как бы свалить отсюда.
Мне кажется, для 15-летних переезд в другую страну – это вот стало прям новой национальной идеей. Кажется, что я перегибаю? Да, возможно. Я же сейчас делился своим наитием. Но вот уже начали поступать тревожные звоночки. Как типа треть опрошенных айтишников ищут работу в иностранных компаниях с возможной релокацией. Понимаете? Треть. Вот тот там руководитель отдела роботизации окрестил это как катастрофа. А в самой статье очень правильная мысль. На передний план выходит вопрос не где, а как и чем заниматься. Последствия от решения начать Спецоперация. в данный момент катастрофически недооценено. И я уверен, что историки окрестят это событие как начало конца Российской Федерации, образованной в 1991 году. Но и также как рассвет новый, у которой нет ни устава, ни штаба, ни вождя, ни обряда, ни флага. Но мы будем всегда, а враждующих с нами не станет, как Штази с гестапо.